этом выпуске. Алло? Здорово, дружище, это я, сосед. День рождения только раз в году. Я начну общаться с манекенами. Валера, прятки уже давно закончились. Пошли к праздничному столу. Чего? Жамшута ищешь? Ну, пошли вместе поищем. Я повстречаю троих деда. Эй, лысый, я подстригся, пошли знакомиться. Привет, идеальная прическа. А, она любит мужчин с бородой, как на этой картинке. Поймаю соседа. Выпусти меня по-хорошему. Пинать куриц. Ну вот и все. Акт третий. Воспоминания. Какие же здесь скучные соседи. Ничего интересного. Кого там принесло? О, письмишко подкинули. Ну-ка. Дорогой друг, приезжай ко мне на днюху. Твой старый злой сосед. Вот это нежданчик. Это же тот самый, который меня в детстве гонял. Ладно, пофиг, поеду, пробьюсь как следует. Вспомню старое, молодое. Надо только 5 пар трусов не забыть. Блин, а чё соседу-то подарить? Яблоко. Яблоко на днюху. Чё, нормас? Кину ему в окно, как старый добрый. Ну что, в принципе, я готов. Погнали. Упс, быстрая ликвидация. Встретил я, значит, как-то незнакомца. Привет, ты еще не знаком с моей дочерью? Она, в общем-то, ничего, вот только капризная слегка. Мечтает встретить кого похлебче, да посимпатичнее, вроде тебя. Ну, я, конечно, расплыл, думаю, ну а чё бы не познакомиться с дочерью лысого бородача? Ну вот и славненько, а то она у меня совсем было заскучала. Проблема в том, что ей нравятся мужчины только с такой вот прической, как на картинке. Ну, конечно же, все было не так просто, мне нужно было подстричься под горшок. Если бы ты выглядел вот так, она бы, глядишь, и позволила тебя ей представить. Как будешь готов, приходи и разыщи меня, я тут неподалеку. Парикмахера, мне срочно! Ты! А ну быстро меня подстриги под горшок! У меня тут свиданка намечается! Чё ты ржёшь, сама так подстригла? Капец, я на задрота ботана похож! Неужели девчонкам такие нравятся? Эй, лысый, я подстригся, пошли знакомиться! Привет, идеальная прическа! А, она любит мужчин с бородой, как на этой картинке! Борода с бочками? У меня сроду бороды не было! Возвращайся, когда у тебя будет такая борода! Капец! Так, парикмахерша, ну-ка вкали мне лошадиной бороды, чтоб у меня отросло все. Дед, здорово! Я отрастил! О, да ты отрастил бороду. Жаль, неправильную. Я же тебе говорил, какая моя дочь придирчивая. Ты чё издеваешься, дед, а? Это ни хренашеньки не смешно. Зачем я вообще в это ввязался? Парикмахерша, да чё вы все ржёте надо мной? Давай, короче, переделывай мне нормальную бородку с бачками. Ну вот я и приехал. Мой старый добрый дом. Эх. О, я в молодости. Такой же носатый. Такой же гадкий остался. Нифига себе, еще и телефон работает. Алло? Здорово, дружище, это я, сосед. О, черт, опять эти глюки. Наверное, Тантум вредно опять в нос дал. Нужно вздремнуть. Предстоит длинная ночь. Еще и в магаз ехать. День рождения только раз в году. И соседа я сегодня позову. Будем резать мы торты, а потом сыграем в прятку. Мать честная. Надо труханы сменить. Блин, приснится же такое. Сосед, ну ты отстроил, а? Вот это особняк. Блин, чё купить-то надо, я список забыл.
капет. По магазину передвигаться только в приседе. О боже, какие у меня жирные потные пальцы, похожие на сосиски. Ладно. Так, нужно купить соленых огурцов. Так, подушки мне не нужны, что тут у нас. Так, это... Зачем мне ведро взял? Не-не-не, ведерки мне не нужны. Блин, нифига нет на полках, как в Новый год. О, ферри. Или это сок? А, неважно. Огурцы! Огурцы под оливьеку, все пойдет. Так, это что тут очередь? Пробка. Чуваки. Кажется, охрана за мной выехала. Надо прятаться. Чуваки, что вы тут стоите? Что вы тупите? Касса не здесь, касса в другом месте. Ну-ка, а что у вас в корзине? Надо то же самое купить и не париться. Ага, варенье, чипсы. Так, варенье. Баночка варенья. Шикардос. Есть. Аккуратненько все это пихаем в корзиночку. Руки-крюки. О, зашло. Осталось еще купить чипсонов и соку. А вот и сок. Ну, в принципе, все купил. Помогите, кто-нибудь, в меня тележка въехала. Меня мама не готовила к такому. О, фух, выбрался. Ну что ж, вроде все купил, можно двигаться на кассу. Поехали. Странный магаз, если честно. Везде кругом одни манекены, даже на кассе. Ни одного живого человека, кроме меня. Еще и в клетку заперли. Надеюсь, я отсюда живой выберусь, а? Уважаемые, а можно как-то побыстрее? О, открыли клетку. Твою ж манекенную за ногу. У меня тележка не... Че ты смотришь на меня? Эй, дружище, пропусти, а? Ну отпусти телегу, ну че ты ее держишь? А, пофиг, без нее пойду. У меня есть борода, и твоя дочка скажет да. Отличная борода. Теперь ты больше похож на человека. А усов нет. Разве я не говорил, что ей нравятся такие, как на этой картинке? Чего? Ни хрена ты не говорил. Усы торговца. Да ты издеваешься. Лучше поторопись. Найди меня, когда будешь готов. Далеко ходить не придется. Моя дочь будет счастлива. В твоей насмешке есть подвох, дедуля. Я и так уже на макаку похож. Не дай бог с усами не прокатит. Что не сделаешь ради любви? Вколите мне, пожалуйста, синтоловые усы. Только посмотрите на себя. Вы такой красавчик. Не, а чё заморжёшь тогда? Я похож на усатую макаку. О боже. Ну всё, дед, я готов. Симпатичная растительность, ничего не скажешь. Но, честно говоря, я на такое второй раз не посмотрю. И дочка тоже. Да и нет у меня никакой дочери. Мне просто нравится вставлять героев дураками. Ты себя в зеркало видел? Выглядишь как идиот. Но ты меня развеселил. Так что вот тебе небольшая награда. А теперь иди и побрейся. Татуировка на спину — огненная обезьяна. Ты чё, дед, издеваешься? Я сейчас тебе твою лысину отполирую. Ну всё, пока. Нифига, ну стоять! Стоять, я тебе говорю! Я сейчас тебя догоню и твою жопу своей пяткой нокаутирую. Ах ты, лысая борода, разве ты меня решил? Да я тебя сейчас как эту курицу вот так вот нафиг. Ловите самозванца! Пахариопс крашеный. Звучит как болячка. Еще днюха не началась, уже торт растащили. Друзей нет, подарок на потолке, сумасшедший дом какой-то. Надо это дело исправлять. Миссия «Жеванный торт», первый кусок найден. Геннадий, друг мой, пошли со мной. Куда б тебя поставить-то? Так, давай ты будешь вот здесь. Ну, Геннадий, ну ведите себя прилично. Мы ж только пришли. Именинник должен ходить с колпаком. Надень колпак. Сам надень этот дурацкий колпак. Да не печалься ты так, Геннадий. Вот твой жеванный кусок. Держи. О, тут надо поправить. Ну чё, начнём празднование. Чё-то как-то, хотя не. Виталий, вот ты где, а я тебя заискался. Чё ты тут на крыше забыл? А ну, пошли к праздничному столу. Не хочешь? На дом хочешь смотреть? Да ты тупица, а ну иди сюда под мою подмыху волосатую.
Валера, прятки уже давно закончились. Пошли к праздничному столу. Чего? Жамшута ищешь? Ну, пошли вместе поищем. Он по-любому, как обычно, в мусорке копается. Здорово, Жамшут. Тебя-то нам и не хватало. Вашу ж мать, а? Валера, Виталий, ну что вы творите? Ну встаньте вы уже нормально. Ну, Валера, ну, деревяха ты безногая. Валера, а ну давай, встань нормально. Да господи, какой черт меня с тобой свел. Во, все, красавчик, стой. Не-не-не-не-не. Короче, ты меня задолбал. Сейчас я тебя с Геннадием поменяю. Вот так. Да что ж такое, Жамшут, ты куда? Валера, да черт тебя подери. Вот если еще раз упадешь, я тебя не подниму. Короче, нюхай пол. Господа, Валера у нас сегодня в лежачем положении. Так, Жамшут, ты у нас стоишь вот тут вот. Все, красавчик. Фух, друзей нашел. Торт жеванный нашел. Чего не сделаешь ради днюхи соседа. Последний штрих и... подарок в студию. Е-е-е! Ну, сосед, учитывая, что тебя нету, это подарок мой. Ну что, тупицы, всем лежать, всем на пол. Нюхайте пол. Сколько мороки с вами было. Вот так вот получай. А теперь стрельба по мишеням. Да я неплох. Немножко косюн, но ничего. Сосед, иди посмотри, что тебе подарили. Видал, да? Какая крутая винтовка. Ну вот, именинник сбежал. Я тут, в общем, это, перестригся. Ну, как бы, мадня осталась, но борода теперь поприличнее. На как... косичка. Ну, болтается, конечно, как фигня какая-то, но это все-таки поприличнее. Даже мадам. Ну-ка, ну-ка, ну, мадам, ну, ну скажите мне какую-нибудь приятную вещь, а то вы все смеялись да смеялись надо мной. Hey. Да, да, пойдет, да. А че, может, тогда познакомимся, а? Выпусти меня по-хорошему. Ты из нюхи хотел сбежать, так что сиди в клетке и не кидайся в меня помидорами, а то только хуже будет. Но тортик это хотя бы принеси, а? Торт весели. Держи, это, кожуру банана.